Давай, Луняшка, ты у нас одна неопробованная оказалась. Девчонки уже туда-сюда лазят, а ты все по подушечкам у нас. Мастер по подушечкам. Мне скажи, где помягче надо, да? Тигруля моя. Ой, ну красивая, не могу. Луняшка, я тебе всяких разных подушечек здесь нараскладывала. Где хочешь, там и лежи. И такую, и сякую. Разной жесткости, разной мягкости. Легла внизу. Нюшка, скажи, а я как буду спускаться, да? Нюшка, она на твою эту посадочную подушку легла. И причем она даже не заметила, скорее всего, что там Нюшка наверху. Потому что она как-то не заинтересовалась, что девчонки туда-сюда что-то бегают, лазит. Нюш, Нюша. Нюша, Нюшенька, Нюша, ой, Нюшка, Нюшка, белая бородка, Нюшильдушка, совушка, сова на верхотурке. Няшка, ты дочку свою даже не ищешь, даже не ищешь. Чего, скажи, ее искать, надо будет, сама придет. И эта пришла, говорит, и мне надо, и мне внимание. И тебе внимание надо, да? Все старшие здесь, хвост положил опять. Что? Скажи, старшие здесь, старших снимают. Меня никто, скажи, не снимает, я возмущена. Крикулька моя. Крикулька. Все, скажи, внимание мне надо, да? Все внимание. Что, Симбичка? Симбишка. Нюша, я говорю, тоже здесь, я тоже здесь. И меня покажи, и меня покажи. Что, Симбишка, что ты страдаешь? Рыбочка моя. Симбулька. Тут я, тут, скажи, прибалдела, да? Прибалдела, скажи я. Уютненько там, хорошо, а девчонкам? Да, Симбочка? Да, скажи, да. Симбулька, кто в теремочке живет? На самом верхнем этаже. Нюшка рядом, попой кверху. Нюшка. Что, Симба? Да. И Симбулька рядышком. Мы, скажи, с мамой спрятались на верхнюю полку, да? Спрятались, а бабушка и довольна внизу, что никто к ней теперь не пристает. Вай! Симбулька, пошли полдничать? Пошли творожком полдничать? Со сметанкой? Нюшенька сбоку, эта королевна все место заняла.